Здравствуйте, здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. Я продолжаю знакомить вас со своей авторской колодой, описание которой есть под каждым видео. Также там есть ссылка на плейлист, в котором собраны видео про каждую карту с характеристикой по сферам. А сегодня этим видео мы начинаем разбор и анализ карты Костер. Разберем символы и знаки этой карты очень подробно. Карта Костер очень многогранна. Она сочетает в себе энергию очищения, внутреннюю силу и противостояние внешнему давлению. Ой, какая она горячая, эта карта. Так вот руку поднесешь, и прямо чувствуется ее горячая энергия. Символизм карты Костер, конечно же, говорит о том, что присутствует контраст между внутренним покоем и внешним хаосом. Давайте разберем ее по ключевым элементам. Центральный огонь. Вот он. Это символ трансформации и очищения. Огонь не сжигает героиню, он ее не обжигает. Он служит барьером и источником света. В духовном плане это внутренний жар, вера или идея, которая дает силы стоять на своем, когда весь мир против. Девушка спокойно сидит, присела около костра. Ее поза смиренна, но она не сломлена. Яркий венок на голове символизирует расцвет души и связь с природой. Она не смотрит на толпу. Ее внимание направлено либо внутрь себя, либо же на само пламя. Это знак неуязвимости духа. Неуязвимости духа. Тени с вилами и рогами на заднем плане. Эти темные силуэты – это собирательный образ общественного осуждения, страхов или охоты на ведьм. Вилы подчеркивают агрессию невежества. Важно, что они остаются лишь тенями, и пока горит внутренний огонь, они не могут причинить реальный вред нашей героине. Теплые тона пламени и платье героини говорит о готовности противостоять холодному и туманному фону. Это подчеркивает изоляцию праведного или талантливого человека от холодной, безликой толпы. Это, в общем-то, где-то карта похожа на карту «Отшельник». Хотя там не такая агрессивная изоляция. Давайте не будем связываться с Таро. Давайте будем рассматривать эту карту. Сейчас просто мелькнула мысль про отшельника, но, наверное, это не сюда. Главный посыл. Истинный свет рождается в испытаниях. Карта говорит о том, что даже в окружении враждебности можно сохранить свою чистоту, если ваше пламя горит достаточно ярко. Длинные распущенные волосы – это символ мощной связи с землей и сакральной женской энергии. В древности волосы считались антеннами, проводящими силу. То, что они свободно лежат, говорит о ее естественности и отказе подстраиваться под жесткие рамки общества, вот этого общества. Венок на голове – это контраст живых цветов и пламени. Венок – это символ вечного цикла жизни. Пока толпа несет разрушение, вилы, героиня несет созидание и красоту. Она буквально коронована природой. Закрытые и опущенные глаза девушки – это знак отсечения от внешнего мира. Она не вступает в спор с тенями, не оправдывается и не боится. Ее сила в медитации и полном принятии своей судьбы. Это состояние, когда внутренний голос звучит громче, чем крики толпы.
Туманный фон на заднем фоне, на заднем плане карты. Можно обратить внимание на то, что за спинами теней нет горизонта, нет домов, нет деревьев, там пустое пространство. Это подчеркивает иллюзорность страхов. Толпа кажется огромной, но она размыта. Это напоминает нам, что чужое мнение часто лишь серый шум, который рассеется, как только взойдет солнце. Обратим внимание, как аккуратно сложен костер. Это не стихийный пожар, а ритуал. В жизни это может означать осознанную жертву чем-то малым ради обретения огромной духовной силы. Яркое платье на девушке такого спокойного красного оттенка – это цвет страсти, крови и жизни. Она не в траурном черном, она горит ярче самого костра. Это триумф индивидуальности над серостью. Если рассматривать карту как совет, то она говорит: собери свое тепло воедино. Вилы за спиной – это не только враги, это могут быть наши или ваши собственные сомнения, которые пытаются уколоть нас сзади. Но пока мы сфокусированы на своем костре, деле, любви, мечте, эти колкости нас не достанут. Вот такие ассоциации возникают у меня, когда я разглядывала и разглядываю символы и знаки на этой карте. Собственно говоря, именно это я и хотела вложить, когда ее создавала, эту карту. Но мне интересно знать ваше мнение. Напишите, пожалуйста, в комментариях, что вы увидели на этой карте, какие у вас ассоциации возникают, когда вы смотрите на эту карту. Ставьте лайки, не забывайте нажать колокольчик при подписке, потому что видео будет выходить каждый день, чтобы не пропустить новые видео. А на этом пока что все. На этом пока что все. До новых встреч!